Эта невероятная история произошла в заповеднике дикой природы Аддо в Южной Африке. Слоненок начал свой день как обычно. Стадо бродило под теплым солнцем, пасясь и ища еду. В конце концов, они остановились у естественного водопоя, чтобы напиться и освежиться. Самый младший член стада с нетерпением ждал этого момента. Плескание в воде было самым ярким событием его дня. Только оно помогало ему остыть после нескольких часов, проведенных под палящим солнцем. Как обычно, слоненок начал весело играть в воде, но внезапно все вышло из-под контроля. Купаясь в мутной луже, он застрял на скользких берегах водоема и не смог выбраться. Маленький слоненок запаниковал и отчаянно пытался освободиться. Но чем больше он боролся, тем глубже он погружался в грязь. Остальная часть стада не заметила проблемы молодого слона, пока не пришло время двигаться дальше. Собираясь уйти, они поняли, что что-то не так. Как это типично для их вида, стадо собралось вокруг терпящего бедствия слоненка. Некоторые участники пытались освободить его, но все их усилия не увенчались успехом. Глубже малыш не опустился, но и дальше не продвинулся. Те немногие слоны, которые пытались помочь, поняли, что в одиночку они не смогут освободить детеныша, поэтому они позвали на помощь остальную часть стада. Вместе они попытались освободить животное, но это казалось безнадежным. Их усилия продолжались несколько часов, и ситуация ухудшилась. Слоны отчаянно звали на помощь. Вдалеке некоторые посетители заповедника действительно слышали крики слонов, но они изначально не осознавали серьезности ситуации. Ситуация стала еще более опасной, когда все еще сражающееся стадо услышало вдалеке шум. Этот звук, казалось, становился все ближе и ближе, заставляя слонов паниковать. Внезапно на горизонте появился джип и помчался к месту происшествия, но были ли эти люди друзьями или врагами? Стадо не успело это понять и быстро окружило детеныша, чтобы уберечь его от возможной опасности. Мужчины на джипе объезжали слонов, пытаясь разогнать стадо, чтобы выяснить, что происходит. Но животные стояли твердо и отказывались отступать. Они были полны решимости сделать все, что в их силах, чтобы защитить одного из своих самых ценных членов. Теперь маленький слон столкнулся с двумя противниками – грязной землей и людьми на угрожающем джипе. Между слонами и пассажирами автомобиля завязалась молчаливая битва. Было ясно, что ни одна из сторон не сдастся так легко. В течение следующих нескольких часов младшие члены стада убежали, ставя собственную безопасность выше безопасности детеныша. Это заставило взрослых слонов принять трудное решение. Слоненок все еще был безнадежно заперт, и у него не осталось сил. Однако в джипе все еще было достаточно бензина, и водитель был полон решимости разогнать стадо, чтобы посмотреть, что они скрывают. Вынужденные принять решение, старшие слоны решили оставить детеныша и сохранить большую часть стада вместе. Победителями стали мужчины в джипе. В глазах бедного слоненка их намерения не имели значения. Он был один и должен был постоять за себя. Слоненок разозлился и отчаянно попытался выбраться из затруднительного положения, но безуспешно. Однако хорошей новостью было то, что люди в джипе не были ни браконьерами, ни туристами, и у них не было намерения причинить вред слоненку. Это были рейнджеры заповедника, услышавшие крики животных о помощи. К сожалению, единственный способ, которым они могли действовать, это заставить стадо отказаться от своего детеныша. Рейнджеры немедленно приняли меры, они испробовали несколько стратегий, но ни одна из них не увенчалась успехом. Затем, когда они уже собирались сдаться, слоненок чудесным образом начал вырываться на свободу. Мужчинам удалось отодвинуть часть скользкой грязи, освободив узкую тропинку для слона. После нескольких часов борьбы он, наконец,
смог освободиться. Все были в восторге. Спасательная операция прошла успешно. Но затем до всех участников дошло. Оставалась еще проблема, которую нужно было решить. Где было стадо? Рейнджеры знали, что не могут оставить детеныша одного, пока ищут стадо. Самым безопасным вариантом было привязать слоненка во время поиска его семьи. Им нужно было найти стадо, и они не могли рисковать, что детеныш убежит сам по себе или даже нападет на одного из них. Как вы, наверное, можете себе представить, слоненок был совсем не рад тому, что его связали. Он боролся и пытался вырваться из своих оков, но он был недостаточно сильным. Его судьба теперь находилась в руках рейнджеров, даже если он еще не доверял им. Однако, поняв, что он ничего не может сделать, детеныш, наконец, успокоился. Следующим большим шагом рейнджеров в воссоединении семьи стало завоевание доверия слоненка. После столь долгого пребывания на жаре они поняли, что малыш, вероятно, обезвожен. Один из рейнджеров схватил контейнер и наполнил его водой. Когда контейнер оказался в пределах досягаемости слона, он сразу отреагировал, опустил хобот в воду и начал радостно пить. На данный момент между рейнджерами и животным заключено своего рода перемирие. Имея доступную ему воду, слоненок наконец смог вдоволь напиться. Он не только пил до тех пор, пока не переставал испытывать жажду, но и поливал себя из хобота, чтобы охладиться и очиститься. Холодная вода на его спине была идеальным способом защититься от солнечного тепла. Когда его настроение улучшилось, один из рейнджеров теперь смог приблизиться к слоненку и осмотреть его поближе. Было очень важно убедиться, что малыш поправился после этого утомительного дня. Когда на его теле не было обнаружено никаких повреждений, рейнджеры вздохнули с облегчением. В течение дня они заметили, что слоненок нервно поднимал глаза при каждом звуке. Было очевидно, что он скучает по своей семье. Но что удивительно, следующий звук, который услышал слоненок, оказался именно тем, которого он ждал весь день. Стадо звало детеныша. Мужчины также слышали шум, но не знали, откуда он исходит. Оказалось, что они снова оказались возле водопоя, как раз там, где и началась вся эта история. Они вернулись, чтобы забрать слоненка, и сигнализировали ему о своем присутствии. Как только детеныш оказался достаточно близко, чтобы увидеть свое стадо, он позвал их и очень обрадовался. Рейнджеры сели в свой автомобиль, отъехали на безопасное расстояние и благополучно наблюдали оттуда за происходящим. Слоненок радостно побежал навстречу своей семье. Стадо отреагировало с таким же волнением, и люди стали свидетелями невероятного момента воссоединения. Мама-слониха прижала детеныша хоботом к себе. Она явно была рада, что ее малыш вернулся. И именно тогда эти невероятные животные совершили нечто неожиданное. Они повернулись к рейнджерам и начали трубить в их сторону. Это было похоже на сцену из фильма. Стадо выражало людям свою благодарность. И хотя они не говорили на нашем языке, их действия говорили о многом. В такие моменты становится ясно, что все мы являемся частью одной экосистемы. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.